Зустріча это команда КВН. Проектуем та да эксплуатуем. Добрый день, друзья мои! Ой, ой, так громко закричал. Давайте поаплодируем себе, потому что вы те единственные, кто сегодня решил прогулять пары и прийти на концерт. Аплодисменты себе! Супер! Ну и а, сегодня, друзья, мы бы показали очень классные номера и было бы очень классное выступление, если бы а, не одна маленькая проблема. Один из нас, друзья, а, очень а, думает, что он очень хорошо добивает любые песни. Ну, шутит, так сказать. А, выглядит это примерно вот так. А я такая вся. Они по частям! собственно, собственно, что имеем, друзья. Но зато у нас хорошие номера. Все знают, что у КНТУ есть собственная дискотека, которая называется «Граммофон». Только жаль, что она пока еще не работает. Или вообще не работает. А вот представьте себе, что было бы, если бы она работала. Случай на входе. Фейс-контроль. Ты не проходишь. Ты не проходишь. Она со мной. Ты не проходишь. Ты уверен? Да. Ты хорошо подумал? Да. Если вы сейчас один звонок, звони. Чё? А вот такси заберите мне, пожалуйста. Разватной реформы к нашему ВУЗу стало ходить меньше маршрутов. Итак, представьте: случай маршрутки. Многие из нас живут в общежитиях, но есть и те, кто живут в многоэтажках. Итак, представьте случай на лестничной клетке. Здравствуйте, вы верите в Бога? Да, может что-то передать? дворе. Сейчас, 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 сейчас. Блин, опять стекло разбили. Я сейчас и мяч принесу. Я вам в следующий раз мяч проколю нахрен. С юбилеем. Бывают человечьи бои, собачьи бои, петушины бои. Но мы пошли намного дальше. Итак, черепашьи бои. Round one. It's right Барабан, барабан, барабан. Студента бюджетника очень легко отличить от остальных. О, ребята, смотрите, новое расписание повесили. с конференцию и заявил, что он легитимен и его никто не снимал. Позови маму! Мама! Скинь ключи! В любом селе друг друга знают очень хорошо, поэтому там очень трудно живется. Итак, представьте, ограбление... В сельском магазине. Стоять это ограбление руки вверх. Ванька, ты что ли? Не я это. Как у нас только Ванька в селе одноглазый. Залетный я. Хорошо. А ружье у тебя хоть заряжено? Да. А чего же она Ванькина? Убил я его руками. И жену его стерву всю жизнь здесь поганила. Ваньке. Что, деньги брать будешь? Не, денег не возьму. Тетрадку сожги. Команда КВН. Проектируем, эксплуатируем.